Добрый день! Сегодня у нас в гостях журнал Крокодил, августовский, номер 22, 72 год. Торговля на вынос, лак, Он кранник какой-то, какой-то завода. А, ну это не завод, это, наверное, какой-то строительно-монтажный участок, какая-то, видно, стройка, торговля на вынос. А, ну и даже это штакетник. Гвозди, ну да, все стройматериалы <свят> на вынос. Что вынес, ты метровую. Приготовимся к посадке. Вот, да, процесс механизировали. Такой вот начальничек. И тут мышка заводная у них. Вот репку тянет, тянуть будет. Такое хорошее подспорье такое, механизированное. зона отдыха. Вот, люблю такие, ды, такие глобальные картинки. Водные аттракционы или как решить проблему прохладительных напитков. Соки, испытайте свою силу, соки давят. Сбей бутылку. Вот такая центрифуга, и там вот бутылки по Класс. А здесь вот открывает, а берет бутылку как-то так. Вот. Ну, короче, там, может, смешного вот мало, а, ну, нарисовано так. Такие типажи. Такая дама, смотрите, такая тучная. Это такой с усами и усы поправляет. Этот просто так вот стоит, ждет молча. А он такая фифочка. Нарисовано классно. Шо-шо. Вот. А, наверное, люблю я за эти картинки этот журнал. Сложен путь бревна от лес промхоза к заказчику. За бортом Атлантика. Велосипедное движение запрещено. На машину заехал на стакан. Вот, классно круговое движение. Дамочка стоит и по кругу катается. Вот, типа конец ограничения 50. Ну вот и кончилось ограничение скорости. Можно и поднажать. Жена ж мальдянет ОТК по каскам стучит, проверяет. Нельзя перенести, или перенести мой кабинет повыше. Нельзя, товарищ. Это уже самый верхний этаж. Здесь я не сильно улавливаю смысл, в чем здесь, в чем здесь суть, ну, видно, в чем-то она есть. А, к вопросу о смертно-нормативном оборудовании. Ну, короче, напишите тут, в чем тут прикол. До меня так, пока не сильно дошло. Совещание по передаче опыта. Набрались опыта. Какой обед нам подавали? Каким вином нас угощали? Вот-вот опыт. Теперь знают. Суть работы. В небе Вьетнама. репертуарная часть театра юного зрителя. Какие-то тут джабы, баба яга. А ты, мальчик, куда? Тебя что никто не звал. Мой любимый. Два телефона. Это классно. Такая дамочка, интересно. Люблю, когда в этих журналах таких модных дам рисуют всех такие обычно. Художники тоже сознанием знанием дела именно так. Есть такая талия, такая прическа. Так, здесь какая-то военная хунта, похоже. Израильские каратели. Вот Тель-Вива до Сайгона рукой подать. посадочная площадка. Вот такой вот журнал «Крокодил». Подписывайтесь на мой канал, впереди еще будет много интересных журналов, не только «Крокодилов».